Как сделать проживание в квартире еще более практичным и безопасным? Конечно, это подключить умный дом. Умный дом разработан для того, чтобы оптимизировать домашний процесс. Также и на нашем новом объекте для установки умного дома были произведены некоторые работы. Монтаж умного дома 15 200 рублей. Настройка умного дома 15 600 рублей. А общая стоимость системы умного дома на этом объекте для наших заказчиков обошлась 47 тысяч рублей. Узнай, сколько будет стоить твой удобный ремонт, и забирай бесплатный расчет по ссылке в описании.